Как ваше настроение, церковь? Что-то мне тоскую по вас. Мне уже поближе к вам всем подбираться как-то. То есть объять, трогать. Мне не нравится самолет. Самолет не дышит. Он не слышит меня. Я только сижу там и все. Мне не нравится. Если бы у меня был... Мне тоже не нравится гостиницы. Потому что там 4 стены. Устаешь. Когда общаешься с кем-то, общаешься с Богом, а потом с телевизором. Это неинтересно. А вот с вами, вы меня любите. Хорошо всегда. И мне хочется быть ближе к народу. Поэтому помогите мне. Когда я есть, подойдите к пастору. Не думайте, что пастор занят слишком. Нет, нормально. Давайте пообщаемся. А чувствовать вашу теплоту от вас. Вы должны знать, между прочим. Это не моя проповедь, это другая. Это в следующий раз. Вы должны знать, что люди, которые находятся наверху, мы часто говорим о том, что они заняты. И действительно они заняты. Но там наверху очень скучно. Мне лично не интересно самому там быть наверху, быть изолированным, говорить, что не, заняты. Нет. С народом лучше. Кто-нибудь слушает меня или нет? Жить проблемами народа, заботами народа, решать их проблемы, вот это мне нравится. Мне не нравится, чтобы охрану выставляли или чтобы не пропускать людей. Не. Нужно пропускать людей. Тогда я живу. Потому что что смысл жизни, если эта жизнь не обогащает другую жизнь? Что смысл? Себе или что ли? Мне уже хорошо. Давай сделаем кому-то еще лучше. Так что подходите, будем решать больше проблемы, будем обниматься, будем молиться, будем возлагать руки, будем молиться за друг друга. Теперь послушайте, церковь. Пока я здесь стоял, да, я почувствовал в духе, что некоторые из наших братьев и сестер здесь устали от борьбы за святость. Вы так хотите жить свято, чтобы все делать правильно, что вы уже устали просто. Вы устали от напряженности. Что не получается, то падает, что встаете, то... Слушайте сюда. Слово к вам от Господа, от Отца. Relax. Расслабьтесь. Relax. Успокойтесь, расслабьтесь. Конечно же, как пастор, хочу, чтобы все мои церкви жили как Иисус вообще. То есть без ошибок, без греха и совершенными были. Если бы это было возможно, да? Но слушайте сюда. Поймите, что святость в Божьем понятии это не дела. Что я сказал? Дела только подтверждают святость. Когда Ной напился, загрешил, Бог все еще его назвал как? Молодец. Праведником. Как это человек настолько нагрешил, что Бог еще может его праведником назвать? Ну, кого угодно. Только не он. Но Бог, Он правильно, Он понимает все лучше нас. Иов, он говорит, нет человека более совершенного. Он совершенный и праведный. И все равно он накрывает
ulivyotakie дети, что такое гуляние у них. И он тоже в страхе жил постоянно. Как это так? А Бог говорит, что он праведный и святой, совершенный перед ним, перед его глазами. А потому что, это все только потому что. И почему мы часто бываем усталыми от того, что не получается или получается попытки жить свято. Потом мы даже разочаруемся иногда в Боге, и даже в церкви иногда разочаруемся. Слушайте сюда. Это потому что мы думаем, что святость это только в делах. А святость вообще-то это просто мои отношения с Иисусом, с Богом. Что я хочу его угодить. Божье понимание святость это во всем, как я могу стараться максимально угодить Богу, слушаться Ему, так как Он просит меня. То, что Он просит меня делать, я делаю. Послушание – это самое главное святость перед Богом. Он говорит, я предпочитаю послушание, нежели жертвы, дела или поступки. Он говорит, послушание лучше жертвы. Если вы стараетесь служить, угодить Ему, Богу, слушаться Ему, ходить святости, как вы по вашей силе и возможности, вы стараетесь угодить Ему, то есть слушаться Ему. Он говорит, не делай то, и вы стараетесь, и вы не делаете это. Он говорит, не грешите, не грешишь. Конечно, Бог видит не то, что ты не успел, или не получилось у тебя там, согрешил, или не ошибся, не так сказал. Бог, конечно, все это видит, но Он не поэтому уже тебя оценивает сейчас, потому что ты во Христе Иисусе. Он оценивает тебя потому, насколько твое стремление угодить Ему, насколько твое стремление слушаться Ему. Послушание, еще раз, я хочу сказать, самое главное святость у Бога – это послушаться Ему. Не только повседневные инструкции, которые Он дает, а послушаться Ему Его Слово, который Он заповедует нам. Послушание – это и есть святость. И если ты стремишься к этому, это и есть совершенство. Написано, всякий, Филиппийцам, по-моему, да? 3 глава. Всякий совершенный, да думает так. Стремится, что я еще не достиг, но стремлюсь. Я еще не достиг, но забиваюсь заодно и стремлюсь к совершенству. Вот это стремление, постоянное совершенство, уже во Христе Иисусе, оно и есть совершенство. Но не для неверующих. То, что я сейчас говорю, это для верующих. Потому что для неверующих они еще не спасены вообще. Они еще не вошли во Христа Иисуса. А те, которые во Христе Иисусе, и не дела наши уже спасают нас. То есть, и те, которые в миру тоже. То есть, мы уже во Христе Иисусе, Его святость, наша святость. Его мир, наш мир. Поэтому, церковь, не убей себя из-за того, что у тебя что-то там не получилось, или где-то там ты еще не такой, какой хотелось быть. Всю жизнь мы будем стремиться. Мы будем всегда стремиться быть лучшим. Всю жизнь мы должны всегда стремиться. Он должен понять тебе, что ты хочешь Ему угодить больше всего на свете. И что ты хочешь Ему слушаться и последовать за Ним больше, чем на все на свете. Все остальное детали Он понимает. Он говорит, если мы скажем, что у нас нет греха вообще, то мы лжем и нету правды в нас. Но если кто загрешит, пускай он исповедует эти грехи перед Богом. И что Господь тут же праведен и свят, чтобы простить ему. Так что отношение Бог понимает. Он не какой-то жесткий до невозможности Бог, который только ждет, чтобы ты что-то не так делал и начнет тебя бить и уничтожать. Нет. Он это отношение, каждый день мы живем с Ним. Он понимает. Если мы стремимся, проблема с Богом начинается происходить. Вы знаете, когда? Когда мы смираемся с грехом, и мы уже не сражаемся с неправдой, но мы начинаем жить в этом, тогда Он прерывает отношения с нами. Тогда Он не может. Все, тогда все, ты уже не Его. Но если ты стремишься, ты хочешь Его угодить, ты делаешь все то, что твоей силой, чтобы угодить Ему, слушаться Ему, so relax.
все остальное он понимает. Скажите кто-нибудь рядом с вами, расслабься, Бог все понимает. Что-то вы это скромно говорите. Скажите нормально кому-то, расслабься, Бог все понимает. Господь, мы хотим слушать Твое Слово сегодня. Мы так хотим, чтобы Ты проговорил нам. Яви себе как Слово живое, Иисус. Подкрепи наш дух, наш разум, наше сердце, нашу жизнь. Дай, чтобы после сегодняшнего дня мы стали добрее, чувствительнее. И чтобы мы стали таковыми, которые Ты хочешь нас видеть. Будь прославлен, Отец. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Итак, откройте, пожалуйста, книгу Исход. Книгу Исход, 2 главу. 2 глава, книга Исход. 2 глава, 16 по 21 стихи. У священника Мадиамского было 7 дочерей. Они пришли, начерпали воды и наполнили корыто, чтобы напоить овец отца своего. И пришли пастухи и отогнали их. Тогда встал Моисей и защитил их, и напоил овец их. Скажите, пожалуйста, что Моисей сделал? Защитил их и напоил овец их. 20 стих. Он сказал дочерям своим: где же он? Зачем вы его оставили? Нет, я что-то пропустил. 18. И пришли они к Рагуилу, отцу своему, и он сказал, что вы так скоро пришли сегодня. Они сказали: какой-то египтянин защитил нас от пастухов и даже начерпал нам воды и напоил овец. Он сказал дочерям своим: где же он? Зачем вы его оставили? Позовите его, пусть он ест хлеб. Моисею понравилось жить у сего человека, и он выдал за Моисея дочь свою Сепфору. Итак, братья и сестры, я проповедую сегодня на тему всегда выгодно творить добро. Пишите это. Всегда выгодно творить добро. Мы видим здесь картину такую интересную. Мы видим сначала 7 дочерей, то есть 7 молодых девушек, которые пришли почерпать воду у колодца. И там нашлись хулиганы. Мужчины, которые знают, что они сильные и крепкие, но только не знают, на что Бог сделал их сильными и крепкими. И они думают, что если я сильный, значит я должен ища свой интерес, использовать свою силу и свою мощь и мускулы, чтобы как притеснять тот, который мне стоит на дорогу. Или чтобы обижать, или чтобы просто ради своего интереса подавлять другого человека. И это то, что они сделали, эти пастухи. Они были мужчинами, они были сильные девушек, и они притесняли, выгнали девушек, чтобы они не могли помешать им напоить своих овец. Они напоили своих овец, а этих, выгнали с дороги. Братья и сестры, смотрите сюда. Особенно братья. Да, это правда, что Бог сделал мужчин сильнее женщин. Это правда. Но на то есть причина. Давайте мы все скажем, на то есть причина. Если Бог сделал тебя сильнее, или вернее, мужчин сильнее женщин, только
не для того, чтобы подавлять или бить, или уничтожать слабейшую, ту, которая слабее. Только не для того. Бог, конечно же, сделал мужчин сильнее только ради того, чтобы быть защитником слабого женщины. Заметьте это себе. То, что мы сильнее, мы обнаружили, что я крепкий, это не для того, чтобы уничтожать мою жену или любую другую женщину. Крепость мужского рода и мужчины дана ему для защиты женщин, прежде всего. Даже не для штанги, чтобы качать, как мы любим делать, а для того, чтобы быть опорой, защитой. Не чтобы защищать, когда когда-нибудь, может быть, кто-то будет обижать. Я тогда буду защищать физически. Нет. Не о физическом речь идет, ну. Конечно, не об этом. И это тоже, дай Бог, не дай Бог, если случится. Но сам принцип, что Бог сделал тебя мужчиной, главою, сильнее, крепче, чтобы возле тебя женщина всегда могла себя чувствовать защищенной и под покровом, и спокойная, и уверенная, потому что ты рядом. Вот. Но безответственные мужчины, к сожалению, они поступают, как эти пастухи. Что они делают? Они используют свое преимущество и свои силы, чтобы ища свой интерес, подавлять, притеснять слабейших. А это уже трагедия. А это вот трагедия. Сила предназначена для защиты. Сила предназначена для сбережения, чтобы оберегать, а не чтобы обижать. Но слава Богу, что в этой истории есть хороший конец. Нашелся настоящий мужчина. Вот как того, кого мы видели сегодня. Вот этот олень. Нашелся настоящий мужчина. Моисей его звали. Он увидел, как обижали вот эти пастухи, девушек эти. И вы знаете, он пошел и исправил эту ошибку. Слушайте, братья и сестры, нет причины нам с вами быть злыми на весь мир только потому, что кто-то нас когда-то обижал. Потому что есть другие, которые Бог пропустит к нам, которые нормально относятся к нам, которые защитят нас, которые будут жалеть нас, которые будут нормально нас ценить. Женщины особенно, сестры, слушайте меня сюда. Многие из вас, да, извините за это, жалко, и я прошу прощения, я каюсь, я даже склоняюсь за мужчин. Я прошу прощения за мужчин в миру, и может быть даже в церкви, которые когда-то вас обижали. Кого-то из вас били уже. Представляете, чтобы мужчины били физически. Это не дай Бог. Но есть такие случаи, бывает. И я прошу прощения за таких животных, человеческих обличиях. Также прошу прощения за тех мужчин, которые, может быть, изнасиловали когда-нибудь. Тоже извините за это. Это безусловно плохо. Но слушайте, пускай ваша жизнь не остановится там, в том фрагменте, где вас избивали, в том фрагменте, где вас изнасиловали. Пускай ваша жизнь продолжится дальше. Жизнь продолжается. И нельзя вам жить только этим прошлым вашим. Потому что есть плохие, но слава Богу, тоже есть остатки, которые нормальные. Там пастухи, их было много, но может быть 7 их было, может быть 15, может быть 20 их было. Но на 20 ненормальных мужиков нашелся один нормальный, слава Богу. 20, это много, конечно. Наверное, скажем, их 5. На 5 ненормальных мужчин есть один нормальный.
20 все-таки, да? Женщины говорят 20 все-таки. Но ничего. Но то, что я хочу сказать женщинам, в том, что слушайте, женщины, не живите в эти прошлые. Есть плохие, они проходят. А вот есть хорошие, на которые заради этого можно еще надеяться и верить. Вот плохие пастухи были, они обижали, но слава Богу, они прошли дальше. Вот, но потом появился на ампуаре нормальный Моисей. Но вы думаете, что это просто фрагмент, что Моисей появился там. И ему легко, наверное, было вот так защитить этих людей. Но извините, не так далеко ему было. Потому что в данной ситуации, в данном случае, Моисею было еще хуже, чем те самые женщины, которые были обижены. Вот, слушайте, конечно, женщинам было плохо. Конечно, женщины это обижали. Да, это плохо. Но я вам скажу еще одно. Моисей, который там был, ему было еще хуже, чем эти женщины. Он был в ужасном состоянии. Ему не до никого вообще в то время. Но все равно он вызвался помочь. Кто мне скажет, почему Моисею было хуже и намного больше плохо, чем вот эти женщины? Кто мне может сказать почему? Скажи. Громче. Давай микрофон скажи. Потому что как раз он убил человека в этот момент, и он убежал, потому что знал, что его будут преследовать. И в этот момент он находился, это был розыск раз. Это было самоосуждение 2. Это депрессия, да, было 3 у него. Вот. И в этом состоянии он находился как раз в этом месте, когда происходили вот эти ситуации с девушками. Спасибо. Теперь послушайте меня. Действительно, он правильно сказал. Он мне помог проповедовать сегодня. Работает голова хорошо. Молодец. Он правильно понял. Послушайте, братья и сестры, все сюда. Во-первых, Моисей только что совершил убийство. Он совершил убийство. Убил человека. И мало того, что убили человека, его еще и поймали. Это ужас. И объявили розыск о нем. Ладно, когда милиция объявляет розыск. Но когда сам президент или глава державы, вот как фараон сам объявил розыск о нем. Персона нон гратам стал. То есть, когда сам президент обещал его убить, розыск это само собой. Раз. 2. Заговор, смертный, как мы говорим. Приговор. Смертный приговор. 2. То есть его хотели убить. Он не знал вообще в то время, он выживет или не выживет вообще. Он не знал, что с ним будет еще. Он не знал, что с ним будет еще. Его хотели убить, его искали убить. Представляете себе мышление из состояния человека, кого ищут. Он мог подумать, слушай, я пойду помочь этим девушкам, а они меня выдадут. Мне не до них до завтра. Что мне до них вообще девушки какие-то? Пускай они еще вообще, мне еще и предадут. Но он так не подумал. У него была честь христианская, мужская. Он не мог закрыть глаза на эти женщин, которые обижали. Он, несмотря на то, что он плакал, ему плохо, но он не позволил своим слезам закрыть его глаза на нужды других и на проблемы других людей. Братья и сестры, слушайте сюда. Как бы вам не было плохо, может быть, вы плачете сегодня. Может быть, вам насколько плохо, что вы плачете каждый день. Не обязательно физически плачете. Но слушай, не позвольте, чтобы ваши плачи закрывали глаза ваши и сделали вас бесполезной для других.
Он не позволил, чтобы его слезы закрыли его глаза от доброты. Он не позволил, чтобы его болем, его горе личное стало насколько подавлять его, что он становится ненужным окружающим. И это то, что мы часто зачастую делаем. Потому что мне плохо, а вот как это мне так плохо, а я еще кому-то буду служить. А вот как это мой сын еще не покаялся, а я буду наркоманам помогать. А как это вот моя дочка еще зависимая, а я за кого-то еще буду молиться. Как это что-то... Алло! Это эгоизм, от которого в этом месяце мы освобождаемся. Потому что если наша проблема, если наша с вами проблема подавляют нас настолько сильно, что мы даже не видим чужую гору, и мы не можем видеть из-за нашей чужие проблемы, то слушайте, это еще намного больше проблема, чем даже та проблема, которая у нас была. Если мы плачем, да, мы можем плакать, но мы не должны позволить, чтобы наши слезы закрыли нам глаза настолько, что мы даже не видим, то еще хуже нас страдает. Бываем всем плохо. Может быть, нам тяжело, да. Но как бы тебе не было тяжело, пусть твоя тяжесть и проблема не превратит тебя в животного. А что такое животное? Если тебе тяжело, ты говоришь, мне так тяжело, мне некогда помочь другому. Или мне так тяжело, мне не до других. Это животные, но не чувствительны к чужим бедам. Нет, останься человеком. Останься человеком. Даже если тебе плохо, как бы тебе не было плохо, это тебя не должно превратить того, который бесчувственный к окружающим нуждам и проблемам. Нет, надо остаться человеком. Вот урок, который мы можем привлечь из жизни Моисея. Ой, я так рад, что Бог это поместил в Библии. Ему было тяжело. И мало того, что он был в розыске, мало того, что приговор смертный был на нем, у него еще было, только Бог одному известно, сколько дней он жил на улице. Ведь это же не тот же самый день, когда он приехал и сразу попал в этот случай. Нет, он уже несколько дней бегал. И только не написано в Библии, но возможно год, возможно 2, возможно 3, возможно полгода, у него даже место жительства не было. Без пищи, без воды, без покрова. У него не было куда идти. Он жил на улице. Может быть, здесь тоже находятся сегодня люди, которые, я не знаю, какая ситуация, вы оказались на улице. Нету квартиры, нету прописки, нету места достойного проживания и так далее. Вам тяжело, может быть, нету покрова над головой, может быть, нет за что кушать, нету заработки. Он оказался в положении бомжа. Братья и сестры, мы часто смотрим на бомжей и думаем, они второсортных граждан. Мы часто это делаем, ошибку. Мы часто смотрим на бомжей и думаем, если бы вы видели Моисея, он тоже был бомжом в этой ситуации. Вы бы на самого Моисея отмахали бы рукой. Ты не знаешь, что и кто скрывается в этом бомже, кем он будет завтра. Может быть, в середине какой-то Моисей там еще есть. Избавителем, спасителем мира, Израиля. Может быть, среди них кто-то там, пастор Сандей еще какой-то будет. Жизненные ситуации может заставить, дай Бог, чтобы не нас довело до такой ситуации. Но не дай Бог, чтобы это самое. Допустим, я ехал в это, когда я летел в Швецию, в аэропорту я познакомился с одним человеком. Наверное, вы его знаете. Его зовут Михаил Броский, который Дэнди держал. И мы там в аэропорту вместе, мы познакомились, и мы начали общаться и говорить. И он начал рассказывать свои ситуации, другой ситуации. И он мне сказал, вы знаете, содержали Березовского. Кто знает, такой Березовский? Это миллиардер российский, да?
в Англии его задержали. И сейчас он в тюрьме. Окей. Он в тюрьме, и в настоящее время он тюремщик. Но то, что он сегодня тюремщик, или бомж, или кого угодно, это еще не значит, что вот отмахать рукой на него. Потому что он есть все еще, он был кем-то, по крайней мере. И, может быть, кто его знает, кем еще он станет. Вообще невозможно нам никогда ни на кого отмахивать рукой. Вот, Моисей, допустим, был бомжем. Слушайте, достоинство человеческое от нас требует, чтобы мы по достоинству отнеслись к любому человеку. Честно говорю вам. По достоинству отнеслись к любому человеку. И этим я показываю, что я тоже заслуживаю и достойный человек. Когда я уважаю вас, это значит, что я достоин уважения. Когда я вас посчитаю, это значит, что я тоже достоин почитания. Но когда я вас хаю, извините, и когда я вас просто отмахиваю рукой, и, ругаю и так далее, это значит, я сам только, я себя унижаю до этого состояния, до этого уровня. И это некорректно. Мы все созданы по образу и подобию Божию. И значит, мы должны быть как Он. Как Он посчитает всех и любит всех. Вот такими мы должны быть. Вот. И Моисею было хуже, чем эти девушек еще. Ему было плохо очень. Честно, извините, я, конечно, сейчас не знаю, как я поступлю, если бы это я оказался на его месте. Но не дай Бог. Если бы когда-нибудь, я не уверен, честно. Если бы я был бомжом, если бы у меня не было бы крыши над головой, я не знаю, сколько дней он еще не кушал вообще. Нисколько дней не кушал. Голодным животным, животом, еще и кому-то идти. А если меня побьют? Потому что пастухи это такой народ. Могли бы разбираться с ним очень быстро. Но он рискнул это дело и пошел, чтобы помочь девушек. Я не знал, как я бы себя вел в этой ситуации. Но слава Богу, я сейчас читал историю Моисея, и я понял, как мне себя действительно вести правильно. Значит, как бы мне плохо не было, какой бы ситуации я бы не оказался, я должен остаться человеком. И я должен все равно говорить, несмотря на то, что мне плохо, давай я кому-то сделаю приятно. Если я кому-то сделаю приятно, кто его знает, может быть, хотя бы мне станет легче. И церковь, я вам это говорю, смотрите на себя. Как бы вам не было тяжело сейчас, давайте примем решение, начнем принести добро, помощь кому-то. Просто примем на постоянном основании, на постоянном основе. Начнем просто творить добро людям, хотя бы те, которые окружают нас. И поймите, братья, если мы это от всего сердца будем делать, у Бога скрывается для нас свои сюрпризы. И через это жест добра, который мы другим делаем, это может стать нашим выходом из наших неприятностей. Потому что с Моисеем так и было. Потому что он пошел и помог этим девушкам. И знаете, что в результате? Конечно же, эти девушки, потому что они хотят быть девушки чести, и не хотят, чтобы мама и папа наехали на них, что кого вы привели, когда вы стали девушками легкого поведения. И чтобы сохранить свою честь, скорее всего, они даже ему не предложили попить, тем более покушать. Они даже его на дом не пригласили. Представьте себе, как вы подумали в этой ситуации. Если бы это я бы еле-еле сдержался. Представляете, вы накормили только что семеро девушек, напоили их овец. Вы представляете, сколько это стоит? Сколько часов ему надо было работать, чтобы напоить овец каждого из них. И наверное, 7 часов ему стоило. Или, наверное, 14 часов он работал, чтобы напоить всех овец.
И они себе бай-бай, и все ушли. Ну, на тебе бай-бай. Даже не пригласили на дом. То время, когда я сам бездомный. Ой, я не знал, чтобы я бы сказал, как бы я бы реагировал. Но ничего, слава Богу, что мы поняли, что мы можем учиться у Моисея. Он не обижался на них. Он не обижался на них. Он выпустил их, благословил их и прощались. Им даже в голову не пришло, чтобы отблагодарить и пригласить его домой. И он опять себя остался бездомным. Но именно в то время, но это, почему там не написано, что Моисей жаловался? И о чем это нам говорит? Это говорится о том, что когда мы с вами делаем добро другим людям, нельзя нам начинать ожидать от них взаимность или благодарность нельзя ожидать. Потому что, послушайте, или вы напишите это себе. Скорее всего, 90% случаев не тому, кому мы помогли, не оттуда обычно вознаграждение идет. Как это лучше сказать? Мы часто ожидаем благодарения и вознаграждения не с того источника. Потому что мы делали кому-то добро, мы начинаем думать, что от них и поступит к нам добро. Но обычно в 90% случаев именно с другого источника Бог всегда дает. Именно не с того, откуда мы ожидаем. Братья и сестры, делая добро, я предупреждаю вас, не ожидайте отдачи. Просто примите это решение, что я это делаю для Бога. Все. Я это делаю для людей и для Бога. Пускай сам Бог предусмотрит и сам отдаст или воздаст тогда, когда ему нужно будет. Вы понимаете меня, да? Надо это принять. Если вы хотите, чтобы Бог награждал вас, если вы хотите Божье вознаграждение, то, братья и сестры, не ждите вообще от человека. Тем более не от того, кому вы только что делали добро. Делайте и забивайте об этом. Закрывайте на это глаза. Делайте добро и не ожидайте ни вознаграждения, ни отдачи ни от кого. Но сделайте с радостью, чтобы вам аж было приятно от того, что вы это сделали. Вот самое главное, чтобы вам было хорошо, что вы это сделали. А потом, но я вам скажу одно. Никакое доброе дело, которое сделано с чистой совестью, не останется ненагражденное. Заметьте это себе. Никакое доброе дело, особенно которое сделано именем Господа, с доброй совестью не останется ненагражденное, без награды. Но мы часто ожидаем награды и отблагодарения не с того источника. Вот в этом беда. И когда мы видим, что человек нам не отдает, или люди нас не благодарят, там, где мы ожидали, мы начинаем разочароваться. И мы начинаем перестать быть добрым. Мы начинаем говорить, а вот он не благодарный. А вот я не хочу больше людям помогать. А вот я там помогал, но меня не благодарили. Или наоборот, еще хуже сделали. Слушай, это твоя проблема вообще-то. И знаешь почему? А зачем тебе надо было ожидать обратно от них благодарения вообще? Зачем тебе надо было благодарение от них ожидать? Вот почему ты разочарован. Слушайте, братья, давайте будем делать добро и ожидая от Бога, я вам гарантирую от имени Бога, Он вас не подведет. Вот Галатам 6 глава, пускай кто-нибудь откроет, Галатам 6 глава, 9 стих, кто-нибудь там возле меня здесь, откройте, Галатам вот 6, 9. Потому что, пока вы открываете, потому что иногда так бывает, я вам еще что-то еще скажу. Слушайте сюда. Все, которые делают добро, во-первых, вы должны знать законы воздаяния, как оно работает. Во-первых, когда вы делаете добро людям или оказываете любовь и внимание людям, напишите первый пункт. Нельзя сразу получить награду. Допустим, тут в этом случае, да, мы видим, что
Моисей помог, и сразу мы видим результат. Его приняли в дом, дали работу, накормили и так далее. А так часто в жизни так не бывает. Нельзя делать одно добро, и сразу на следующий день уже получить результат, награду. Нет. Обычно добро требует постоянства. Напишите это. Добро требует постоянства. Значит, прежде чем ожидать, что Бог будет вознаграждать, нужно продолжить это делать. Нужно сделать добро образом жизни, как бы. То есть не только то, что однажды кому-то дал 5 гривен, и ты уже на третий день обижаешься, что тебя никто не благословит 50 гривнами, поэтому ты больше никому не будешь делать добро. Ну, слушай, прагмат такой у нас нашелся. Прагмат большой. Даже у Моисея не так это было. Там не написано, конечно, но только Богу одному известно, сколько раз Моисей оказал людям на услугу, пока он там жил на улице. Но точно я знаю, что это не первый раз, когда он это делал, добро людям. Потому что вы помните фараоне, в этом Египте, когда он помог этому израильтянину, да? Мало того, что его не отблагодарили его земляки, еще это добро, которое он там сделал в Израиле, навело на него такую неприятность. Кто помнит эту ситуацию? Когда он убил этого египтянина, чтобы защитить израильтянина, то его донес потом на него, то донес тому, кому он помог. То есть вместо того, чтобы его отблагодарить за добро, которое он делал, и я знал, что то, что я сейчас скажу, это было, наверное, в жизни некоторых из вас. Что вы делаете людям добро, и вместо того, чтобы вас отблагодарить, наоборот, еще вас, еще хуже вам сделали. Правильно? Бывает такие. Вот, получается, поэтому, когда вы делаете добро, нельзя ожидать от этих людей обратно, тем же. Потому что если вы будете ожидать слишком много, они могут вам воздать. Но только не то, что вы ожидаете. Они могут воздать, наоборот, еще либо донесом, либо каким-то еще ужасным каким-то случаем другой. Напишите это такое. Нельзя ожидать вознаграждение от того, кому мы делаем добро, чтобы потом хуже не было. А то они могут либо вообще ничего не отблагодарить, либо еще хуже нам делать. Поэтому мы не ждем от человека отблагодарения, мы ждем от Бога. Вот, это во-первых. Во-вторых, если бы Моисей был как мы с вами, он бы, наверное, если бы я был на его месте, я бы точно так сделал. Я бы сказал, я только что убежал с одной неприятности, что я помог своему земляку даже. И на меня донес сделали еще, вот сейчас из-за этого у меня угроза смерти, вообще смертный приговор. Тут еще перед моими глазами обижают женщин, еще и 7. Не дай Бог, я подойду к ним, подумаю, что я один из этих пастухов, которых обижали, и меня сдадут кому-то. Или пойду помочь им, а они скажут, что вообще я еще кого-то из них хочу изнасиловать вообще. Одни девушки без посредника или посторонника, я бы сказал, не дай Бог, я не. Но слава Богу за Моисея. Он не убежал от этой ответственности. Он не убежал от этого достоинства человеческого и христианского. И что он сделал? Вместо того, чтобы сказал, я не знаю, не дай Бог. Опять это обернется плохо. И помолчал бы. Нет. Он говорит, достоинство творить добро и любить ближнего. Это заповедь у него превыше собственного достоинства, защиты собственного достоинства. И что он пошел сделать? Он пошел и помочь все равно. Братья и сестры, сейчас Дух Святой говорит некоторым из вас здесь присутствующих. Потому что вы кому-то помогали раньше. Вы раньше делали добро людям, а потом вас отблагодарили плохо. Или вам долги не вернули. Или что-то еще
еще покруче или похуже, потому что вы кому-то помогали, и вас не отблагодарили, или наоборот, еще хуже вам сделали. Из-за этого вы ожесточили свое сердце. И теперь вы отказываетесь доверять людей. Вы отказываетесь помогать людям. Вы отказываетесь творить добро людям. Алло? Слово Божье к вам. Слушай, пускай человеческая жестокость и человеческая неблагодарность не убьет Божье начало в тебе. Что я сказал? Пускай жестокость человеческая не чужого не убьет Божье начало в тебе. Давайте это скажем соседу. Потому что вы всегда будете встречаться с такими случаями. Вы всегда будете встречаться с людьми, которые, наоборот, вместо благодарности вас будут обижать еще. Вот на дне вчера я был на ночной молитве в Инвалакно. Это вы подошли, вот как раз, не даст мне соврать. Вот сестра наша здесь. Подошла ко мне и говорила, она почти не плачет. И говорит, пастор Сандей, я говорю, да. Он говорит, слушайте, когда я услышала, что на вас прокуратура наезжает, и что вас обижают, еще хотят выдворить из страны, за все ваше дело, то, что вы делаете для Украины. Вы знаете, мы вообще с мужем, мы плакали. Она говорит, я плакала, мы плакали. Как это так? Это человек, который делает столько для нашего народа. Еще его трогать, за что вас трогают? И она говорила, а мой муж, он раньше был при власти, работал в министерстве, в прокуратуре, говорит, ой, если бы я был еще при власти, я бы этому прокурору. Но все равно я доберусь до этого прокурора, говорит. И это все хорошо. Но если бы я ожесточился, я бы уже ожесточился. Вы знаете, когда нужно было ожесточиться? Не сейчас. Первый год, когда я приехал на Украину, меня обижали. За один год меня грабили мою квартиру, рвали мою квартиру 4 года. 4 раза за год. 4 раза за год и грабили. Тогда можно было убежать, обижаться и уйти. Но. Тогда вы бы все не были бы здесь сейчас. Вас бы не было бы сейчас, если бы я так поступил, как отец от плоти. Почему нельзя зло воздать за зло? Нельзя сказать, потому что кто-то меня обижал, я перестану быть Божьим человеком. Потому что меня обижали, я перестану любить людей. Или потому что меня обижали, я перестану творить добро. Если я это сделаю, ой-ой-ой, я становлюсь источником смерти. И виновным в смерти тысячи людей, которые могли бы получить эту жизнь через меня. Братья и сестры, я обращаюсь к вам. Да, вас обижали. Да, вас не отблагодарили и отдали зло на добро ваше. Некоторые женщины, вы вообще ненавидите мужчин. Но я умоляю вас сегодня. Расслабьтесь. Расслабьтесь. То, что вас обижали, это еще не причина, чтобы вы перестали быть человеком или людьми. Когда мы только что женились с моей женой, она мне не даст соврать. У меня были такие друзья, которые только пользовались, короче. Еще не только пользовались, еще потом делают такие гадости. То есть вообще, они... И моя жена же это все видит. А я еще их благословляю, даю что-то. Иногда босс просто говорит, ты что, ты вообще уже последний дурак или что ли? Ты что, разве не видишь, что тебя пользуешься? Как это ты... Я тебя не понимаю, все. Знаете, все женщины всегда такие, они всегда иногда справедливость берет, то есть... А от мужа защищать. Но ничего. Но сейчас я вам скажу, она уже точно такая. Потому что она поняла, что мы можем побеждать зло только добром.
Продолжай делать добро. Пускай, что я продолжаю все равно делать добро. Да, кажется, что я дурак и глупый, но я продолжаю делать добро. Я ей всегда говорю, принцесса, не важно, я не как ко мне поступят, или как кто относится ко мне, не важно как, но я даю слово Богу и даю слово себе, что мне это стоило. Я знал, чего это мне стоило, чтобы стать таким, как я стал сегодня. И я не позволю, чтобы какие-то неблагодарные люди меня вернули туда, откуда кем я был раньше. Я не позволю, чтобы из-за людей, которые злоупотребляют мою доброту, чтобы я стал жестоким. Нет. Всегда будут такие, которые злоупотребляют. Всегда будут люди, которые не понимают. Всегда будут неблагодарные люди. Но это не должно менять нашу натуру, Божью натуру в нас. Мы не должны позволить, чтобы неблагодарность человеческая ожесточила нас. Скажите это кому-то. Не позволь, чтобы неблагодарность человека ожесточила твое сердце. Скажите это кому-то. Чтобы неблагодарность чужого не ожесточила нас. Давайте будем продолжать делать добро. Галатам, 6 глава, 9 стих написано. Делая добро, да, не унываем. Братья и сестры, если мы хотим получить благословение за добро, если мы хотим получить награду за добро, нельзя перестать делать добро. То есть нельзя делать добро один день и говорить, а я уже ожидаю награду. Почему вот я сделал позавчера и никто мне еще не отблагодарил? Нет. Чтобы получить благословение Божие за деланное добро, нужно, чтобы это добро было постоянным. Вы понимаете меня, да? То есть нельзя быть добром сегодня, а завтра жесток. Ожесточенным. Нельзя быть сегодня добрым и ожидая уже награду послезавтра, и пока это не придет, уже ничего не делать больше. Нет. Бог, почему Бог сразу? И это, вы напишите это. Бог никогда не награждает за разовую добро. Но иногда это может быть, но это больше исключение, чем правило. Вы знаете, почему Бог не сразу отблагодарит тебя или воздает тебе, потому что ты делал добро однажды, и уже все полностью все получил от благодарения и так далее. Потому что Бог хочет задержаться чуть-чуть, чтобы проверить тебя. То, что ты делаешь добро, ты это делаешь только ради того, чтобы получить награду, или чтобы получить прибыль, или что-нибудь получить за это, или ты делаешь добро, потому что тебе хочется быть такой, как Иисус. Тебе хочется быть добрым все время. Добро нужно делать так, чтобы она стала счастьем в нашей жизни. Мы должны продолжать делать добро, чтобы она стала счастьем в нашей жизни. И Бог знает, что добро не всегда бывает благодарное. И поэтому Он говорит здесь, что делая добро, не унывайте. Потому что будут такие ситуации жизненные, которые захочет нас опустить руки, когда мы делаем людям добро. Иногда люди будут не отблагодарить нас, а наоборот ругать нас. Некоторые люди не поймут причины, почему мы делаем добро. Некоторые люди не могут понять наши мотивы. Они начинают думать, что мы делаем это ради выгоды. И будут очень много соблазн, которые соблазняют нас и толкают нас, чтобы мы бросили и перестали делать то добро, которому Бог предназначил нас. Однако, поэтому мы читаем Библию, и Бог предупреждает нас, потому что чаще всего, вы слушаете, церковь, чаще всего человек перестает быть добрым и перестает делать добро именно тогда, именно накануне своего прорыва, именно накануне Божьего благословения, именно вот Бог должен сейчас отблагодарить и воздать за деланное, и мы перестаем это делать. Мы не набираем, не набираем очки. Поэтому Бог говорит, делая добро, давайте не будем унываться.
Делая добро, да не унываем. Давайте мы это скажем. Делая добро, не унываем. И дальше пишется. Ибо в свое время пожнем. Разве это не здорово? Ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Видите, в каких случаях мы пожнем? Если не ослабеем. То есть нельзя ослабить или перестать делать добро. Все равно продолжать, как Моисей сделал. Он помог тому, его отблагодарили кулаком за это, но все равно он продолжал делать добро. И в результате, когда он сейчас помог этим девушкам, да, у него была самая большая кризис, самый большой кризис в своей жизни, самая большая нужда. Представьте себе, Моисей был наследником трона Египта. Он потерял это. Он был, наверное, в таком ужасной пустыне и в ужасном настроении и таком, наверное, депрессии ужасной. Он был наследником трона. Он жил в фараонском дворце. Его выгнали из фараонского дворца. Он потерял наследство, но быть следующим фараоном. Но мало того, его еще обвинили его в убийстве и его за него объявили приговор на него объявили. Приговор, убить его хотели. То есть, но все это из-за того, что он сделал добро. Он делал добро другому человеку. И это добро превратилось на зло. Но он не перестал, братья и сестры. Потому что если мы позволяем нашим проблемам закрывать наши глаза на нужды других людей, которые окружают нас, мы становимся эгоцентричными. Если вы только заботитесь о своих проблемах, если вы только думаете о том, как вам тяжело, то это закроет вас внутри себя. Это, во-первых, приведет к депрессии. Во-вторых, вы будете только видеть черную полосу жизни. Вы не увидите светлую полосу. Поэтому Бог говорит, даже если нам тяжело, продолжать в это время оказать помощь тем, кому еще тяжелее нас. Почему? Этим самым мы получим более справедливую картину о жизни. Мы поймем, что жизнь не так плохо для меня, как я думал, потому что кому-то еще хуже. И мы поймем о том, что на мои проблемы зацикливаться нельзя. Потому что если я зациклюсь на свои проблемы, у меня только будет одни депрессии, все. Поэтому Бог дает всем нам шанс нести жизнь, которую Он дал нам, нести добро, которое Он дал нам, чтобы наши проблемы не задушили нас в это время. А если человек живет только своими проблемами, извините, это эгоизм его и убьет, извините. Это эгоцентричность его уничтожит. Вот почему мы, как христиане, должны выйти из своей рамки своей повседневной жизни и работы, и проблем. И мы должны иногда смотреть вокруг нас и видеть, чем Бог хочет, чтобы я занимался, кому я могу помочь, и какое призвание Бог мне дает. Может быть, 12 надо набрать. Может быть, потому что то, что когда мы начинаем помочь другим, Бог начинает помочь нам. Заметьте, когда Моисей помог вот этим женщинам, благодаря тому, что он это сделал, несмотря на то, что ему плохо, слушайте, во-первых, его приняли в дом. В чужой стране он больше не был бомжом. То есть он получил покров. Во-вторых, его напоили, его кормили начали. Он уже не остался голодным и голым на улице. В-третьих, он получил работу. Только потому, что он делал людям добро. Но не с того, не там, где он ожидал, он получил. Очень часто так бывает. Мы ожидаем не с того, не с той стороны. Лучше просто делать добро и ожидать от Бога воздаяние. Все. От Бога только и стоит ожидать. Не надо от людей, потому что это нас разочарует. Иногда, когда люди не так поступают к нам, как мы ожидаем, когда люди не благодарны нам, как мы думаем, мы начинаем разочароваться в людях. Но нельзя вообще ожидать от людей таким образом. Нужно знать, что я это делаю для Бога, и только сам Бог знает, с какой стороны нас вознаградить. Эти девушки ушли. Даже не вспомнили Моисея больше.
Но Бог в это время побудил сердце их отца. И отец вспомнил и говорил: как вы успели вернуться так быстро домой? Они сказали: а вот какой-то египтянин там помог. Он говорит: как это так? Вам помогли? А вы оставили его на улице? Он говорит: нет, быстренько поведите меня туда. Он пошел, это Дух Святой сделал все это. Он пошел, нашел Моисея, он послушался Духу Святому и вернул Моисея домой, дал ему работу и еще женил его на свою дочерь. Слава Богу. Бог и семью подарил. Братья и сестры, когда мы говорим: давайте помогать ближним, давайте наберем группы, давайте пойдем на Стефанию, даже бомжам будем помогать. Это не потому что некому помогать только этим бомжам, а потому что иногда именно там кроется наше благословение, друзья. Иногда там кроется наше благословение. Иногда там, в этих людях, кому мы помогаем, именно там кроется наше благословение. И Бог не случайно говорит нам идти и продолжать делать добро, не унывая. Не потому что только кому-то плохо, а потому что Он хочет нас изменять. Он хочет нам помочь порой. Вы слушаете меня, да? Вы поняли, что я пытаюсь сказать? Потому что если бы Моисей это не сделал, подумайте, он бы не получил все. Это благословение, которое он получил, и устройство бы не пришло в его жизнь. Правда, выгодно делать добро. Поэтому, но нужно делать добро не разовое какое-то, а надо сделать его образом жизни. Потому что если мы будем только сосредоточиться на свои проблемы, это дьявол будет иметь дверь, или ключ, чтобы нас замучить депрессиями и своими проблемами, он просто задавит нас. И мужчины, к вам слово. Бог сделал нас сильнее женщин, не чтобы своей силой подавлять их. Причина, почему Бог сделал нас сильнее, чтобы наоборот, нашей силой обеспечить им покой, уверенность, защиту и опору. Заметьте это, мужчины. Бог сделал нас сильнее не для того, чтобы свои интересы или свою волю подавлять волю слабейшую. Не только в семье это имеет место. Я, допустим, Бог меня благословил, сделал меня пастором, я имею какую-то силу в духовном мире, то есть духовную силу. Но Бог мне не дал эту силу, чтобы я показался, что я лучше кого-то, или я сильнее всех. Ерунда. Всякая сила предназначена Богом, чтобы она была использована, чтобы защищать, оберегать и покрывать других людей, которые слабее нас. И если я духовно сильнее или что-то больше знаю духовно, я должен это использовать, чтобы служить людям, которые еще не такие, как я. Поэтому я не могу понять мужчин, которые бьют или поднимают руку на женщину. Даже если это твоя собственная жена. Это все равно преступление. Нужно попросить Бога, чтобы Он помог нам, открыл нам глаза, чтобы как нам использовать те сильные стороны, которые у нас есть, чтобы на пользу тем, которые слабее нас. Сила всегда дается Богом для защиты, для прорыва тем, которые слабее нас. Однако делать добро всегда выгодно. Давайте преклоним голову, будем молиться, чтобы Бог помог нам быть такими людьми, которые всегда будут видеть нужды вокруг себя. В церкви, на работе, дома, в семье, чтобы мы могли то, чем Бог благословляет нас, использовать, чтобы сделать другим людям счастливее, чем они сейчас есть. Конечно, есть другие, которые обижают. Но если вас обижают или обидели, то я хочу просить вас от имени Христа, простите людей, которые обижают вас. Отпустите их. И знаете, что там, где есть обижающие, Бог также имеет людей, которые будут, наоборот, посчитать вас, изберегать вас. Мы молимся. Попросим Бога, чтобы Он сделал нас такими добрыми во всех направлениях. И чтобы мы не унывали.
добрые дела, чтобы мы не перестали делать добро людям, чтобы Он укрепил нас, и чтобы наша сила мы использовали в защиту, а не в разрушение. Чтобы наши преимущества жизненные пошли другим на благо. И когда мы делаем добро людям, это доставляет нам тоже радость. Это тоже радость для нас. Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты открываешь Свое Слово нам, Твою Библию, что мы можем быть добрые, мы можем быть полезны в нашем обществе. Мы хотим все быть полезными. Мы не хотим загнуться в свои проблемы. Мы не хотим загнуться в свои какие-то бремя. Мы хотим, Господь, поднять свою голову и начинать замечать других, которые еще хуже, чем нас. Мы хотим начинать помогать тем, которые еще хуже нас. Поэтому, Господь, сделай нас такими Твоими инструментами, Твоими оружиями, через которые Ты можешь нести добро другим людям. Именем Иисуса я молюсь за всех людей, которые обижены на этом месте, которые оскорбляли когда-нибудь. Я прошу Тебя, Господи, укрепи их, Господь, укрепи всех нас, чтобы мы не воздавали зло за зло, но чтобы мы могли простить обижающих нас, и чтобы мы могли молиться за них, чтобы они тоже познали тот свет, который мы имеем. Господи, спасибо за те, которые уже делают добро. И я прошу Тебя, Господь, помоги, укрепи сердце и душу всех, чтобы они не перестали делать добро. И чтобы, делая добро, мы не унывали, Господи. Помоги нам, укрепи нас, чтобы мы, Господи, стали еще добрее. Потому что Ты обещал, что делая добро, если мы не будем унываться, мы пожнем. Мы верим в Твое обетование, Господь, что мы пожнем. Поэтому мы отказываемся от эгоцентричности, мы отказываемся от эгоизма, мы отказываемся от самолюбия. Мы хотим быть добрым ко всем. Мы хотим быть своим оружием добра для всего мира вокруг нас. Мы хотим распространять Твою любовь, Господи. Помоги нам, Господь, в этом. Потому что мы не полагаемся на себя. Мы можем что-то делать, но мы можем и устануть. Мы можем унываться, мы можем разочароваться. Но поэтому мы и просим Тебя, Ты помоги нам. Ты укрепи нас. Ты назначай нас, то есть насыщай нас Твоим любовью, Твоим добром, чтобы мы могли быть терпеливыми ко всем людям, которые Ты приводишь к нам и которым мы сталкиваемся. Спасибо Тебе, Господи. Мы любим Тебя, Иисус. И мы благодарим за Те благодать, за Те добро, которое мы пожнем. Мы благодарим за тот путь, по которому Ты ведешь нас. Что мы не пожалеем, что мы делаем добро. Наш мир станет лучше. Украина станет лучше. Аллилуйя. Господь, мы благословляем всех, которые обижают нас. Я, как пастор, благословляю всех, которые обижают меня, которые обижают эту церковь, которые обижают членов этой церкви. Мы благословляем всех. Мы любим их, Господь. От всего сердца мы это говорим. Мы не отдаем зло за добро. Мы отдаем добро за зло. Мы побеждаем зло добром. Братья и сестры, особенно сестры, я хочу просить вас, некоторые из вас вы пережили измену, или кто-то пережил развод, болезненный, и это болезненно для вас. И вы не можете простить мужа, бывшего, или свекровь, или что-нибудь. Давайте просто расслабимся перед Богом и попросите у Бога, чтобы Он простил, чтобы Он дал вам силу прощать, чтобы Бог укрепил вас и дал вам силу еще и любить этих людей. Потому что к миру призвал нас Господь.
Господь, мы благодарим Тебя, что Ты услышал нас сегодня. Спасибо, что Твой Дух сейчас на этом месте. И мы просим Твоим Духом, Господи, утешай каждого, укрепи каждого. Прикоснись к нам Твоим нежным, отцовским прикосновением. И все, кто нуждался в подкреплении духа и души, Господи, укрепи, подкрепи их сегодня. Я запрещаю всякое дело дьявола, всякое угнетение, всякая депрессия. Те нечистая сила, те нечистые силы, которые угнетают мои братья и сестры, те, которые в этом зале, которые в нашей душевной церкви в Киеве, где бы наши братья и сестры не были, я повелеваю тебя, дьявол, именем Иисуса, убери твою грязную руку от них. Пускай Божье покой приходит. Пускай, Господь, облегчение духа приходит. Пускай, Господь, Твоя нежная рука, Твой Дух Святой прикоснется ко всем. Подкрепи Твоих детей сегодня. И дай нам продолжать быть радостными, счастливыми, добрыми ко всем людям. Дай нам быть такие, как Ты. Мы это хотим, мы к этому стремимся. И благодарим, что мы имеем такую честь и возможность называться Твоими детьми. Мы любим Тебя, Господи. Мы любим Тебя, мы благодарны Тебе за сегодняшний день и за это слово. Будь прославлен, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Дайте Богу славу. Хорошо, давайте поднимем одну руку к себе, другую руку к Богу. Господи, именем Иисуса, я благодарю Тебя за вот мои сестер, которые принесли жертву благодарения сегодня. Пусть Твоя благодать посчитает на них. Именем Иисуса, Господь, продолжай использовать Твоих детей. Продолжай, Господь, совершать Твои чудные дела через них. Пусть Твои чудеса не перестают над ними увеличиваться и расширяться. Я благословляю вас. Именем Иисуса, и станьте источником благословения. Во имя Иисуса Христа. Господь, я молюсь за моих братья и сестер сегодня. Спасибо за слово, которое мы слышали. Господь, я молюсь, чтобы Твоя рука пришла могущественно над Твоими детьми сегодня. Запровождай нас домой сегодня. И дай, чтобы мы стали Твоими каналами, инструментами, чтобы распространять добро и чудеса и милости Твоей. Господь, оберегай нас Твоей кровью. Господь, возьми нас за руки и используй, чтобы мы прославили Твое имя, куда бы мы не пошли и куда бы Ты не направил нас. Будь прославлен, Отец, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: